За даними державної служби статистики, за 2013 рік в Україні народилося понад 420 тисяч дітей у пологових будинках. кажуть перші питання, які виникають у батьків та близьких, коли вони вперше бачать немовля на кого схожий. А ще як назвали дитину? От, наприклад, на молоде подружжя з Донецька е, вплинула нинішня політична ситуація в Україні свого новонародженого сина. Вони назвали антимайданом. Сніданок дізнавався, чим ще керуються батьки при виборі імен для сучасних дітей. Давайте подивимось. Після експерт у народі кажуть, як дитину назвеш, таку долю їй і обереш. Але для сучасних батьків значення імені не завжди на першому місці. З тих восьми-семи років я вирішила, якщо в мене буде доця, вона буде Ірина. Я так мріяла. Ідеально було б, якби в мене був чоловік Сергій і була б це Ірина Сергіївна. Ну, коли чоловік виявився Сергієм, то це вже просто не можна було зрадити мрії, і ми назвали Ірину. Маленьких дівчат не часто називають ім'ям Ірина, що з грецької означає мир та спокій. Приходила після родому нашого дільнича. Педіатр. Вона сказала, що в неї на дільниці лише одна іри. Цього юного шахматиста звати Лук'ян. Таке ім'я хлопчик отримав не випадково. Тато наш десь вичитав, що погано, коли в мені є щеплячі звуки, не дуже добре, коли є якісь там, наприклад, там буква Р, звук Р. То шукали таке ім'я, в якому були би певні звуки в державній реєстраційній службі України. Нам розповіли, на які дитячі імена був щедрим минулий рік. Дар'я, Анастасія, Софія, Вікторія, Вероніка, Валерія, Діана, Каріна, Юлія, і навіть даже Соломія, а також і Варвара. Їхніми кавалерами будуть Артем, Андрій, Богдан, Владістав, Дмитро, Денис, Іван, Максим, Михайло, Назар, Олександр, Роман. Павло, Кирило, головний спеціаліст департаменту у справах цивільного стану громадян Лариса Юрівна впевнена, значення імені не головне. А не ім'я красить людину, а людина своїми вчинками думками красить ім'я. Чим керуватися при виборі імені для дитини та чи впливає ім'я на подальшу долю людини? Отже, у нас в гостях привідний езотерик України Симона Бородіна. Вітаємо, Вітаємо. вас а останнім часом, скажімо так, діапазон імен для дітей доволі великий, широкий, і на сьогодні здивувати незвичайним ім'ям. Ну дуже скажімо так важко. А от чи нормально, пані Симоно, називати дітей екзотичними іменами? Ну, скажем так, имя действительно определяет судьбу каждого человека, любого из нас. И если обратиться к этнографии, то есть науке, которая изучает определенные этносы, да, культуру народов и так далее, то территориально каждый, каждому народу принадлежала своя группа имен. Потом уже, когда произошло смешивание, захваты, войны, имена стали расходиться по другим народам. Существует определенная категория имен, которые жизнеопределяющие и утверждающие. Как правило, они реже встречаются в наших славянских странах, но тем не менее уже народ прибегает фактически и к словарям, и к литературе для того, чтобы действительно заложить в самом рождении своего ребенка как можно больше удачи, как можно больше счастья. Вот потому что ну, каждый родитель хочет видеть своего, свое чадо прежде всего счастливым. И одно из таких, например, женских имен – это Сара. Я знаю, что сразу она вызывает кучу там эмоций, иногда анекдотов, да, и смеха. Но на самом деле Сара это победительница, и это воин. То есть девушка, которая носит это имя, она действительно будет во всем очень успешна, она будет всегда впереди и очень многого достигнет. Какие имена счастливыми будут в этом уроке? Я хочу сказать сразу, что те женщины, кто явит младенца в 2014 году, они фактически подарят этому миру гениев. И, соответственно, имена должны должны быть сильные, очень сильные, очень известные уже. Например, какие для девчат, какие для хлопчиков? Ну, например, та же Сара. Так. Например, тоже имя Симона, которое так. ношу я, потому что мне грех жаловаться на это имя на самом деле. Например, для мальчиков ни в коем случае нельзя в следующем году использовать имя Дмитрий. Так. Потому что эта обреченность будет полнейшая. Нельзя называть именем Иван, потому что тюркского языка это имя означает животное. То есть человек фактически рожденный в 2014 году и если вдруг будет носить это имя, он будет загнан, загнан по жизни, поэтому это очень опасно. А для девчат какие имена не можно? Uh, нельзя использовать имя Анна, это так. будет обреченность. Нельзя использовать имя Ольга, несмотря uh -huh. на то, что оно сильное и одно из самых моих любимых имен, но нельзя будет использовать, потому что следующий год должен быть аполитичен, а это uh -huh. имя фигурировало в нашей истории. А в на насчёт, требо зважити при виборе імені, можливо врахувати місяць народження, крім року, про який ми зараз говорили. В следующем году ни в коем случае нельзя использовать имена те, которые уже есть в вашем роду. Принято, да, так называть именем бабушки, да, именем дедушки, или, не дай бог, называть именем папы или мамы. Иван Иванович, например. Нельзя категорически нельзя обращать внимание на месяц, на дату, на э, отчество по отцу не стоит нужно больше положиться на свою интуицию, на, на свою чуть -чуть. душу да выслушать мамину позицию, выслушать позицию папы например мама захочет чтобы называли Оксаной, папа захочет чтобы называли там Наташей и в итоге ребенок будет Стелой ну как вариант Тогда ребенок будет удачный. То есть родители не будут соревноваться между собой, не будет противодействия, ребенка не будет разрывать энергии. А в общем-то родители просто смирятся с тем, что это не только памятник, но еще и прекрасное имя дочери, да, которое тоже ведет к определенной победе. Спасибо. У нас была в гостях проведенный эзотерик Симона Бродина. До встречи вам. А снеданок